Уважаемые партнеры, я сегодня хотела представить вам моего партнера и спросить у нее, какие результаты на сегодняшний день у нее. Пожалуйста, расскажите. Здравствуйте, меня зовут Салтанат. У меня диагноз онкологический, но кроме этого у меня куча болезней, где меня болело, что меня беспокоило. Вот я пью ЛФ8 уже недавно, но результаты уже есть. Потому что я уже с прошлого года, сентября, у меня был сильный кашель, грипп. После того, как я начала пить ЛФ8, у меня уже на 6-й день я уже заметила, как я уже перестала кашлять. У меня этого уже не было. Потом, вот уже где-то 15 дней со вчерашнего, или я даже не помню, уже 2-3 дня, как у меня, я не чувствую вот этот симптом гриппа, заложенность в носу, головная боль, этого у меня уже нету. И еще что, у меня часто голова болела, но теперь тоже головной боли нету. Мне спокойно, и у меня постоянно была слабость, я сонливая была, я вообще, как говорится, зона комфорта, я не хотела никуда выйти из дома, мне дома было комфортно, голова болит, лекарства выпила, и все, мне главное полежать, поспать, вот такое у меня чувство было. Даже по ночам, когда я среди ночи просыпалась, я просыпалась от головной боли, я чувствовала, что у меня голова болит. Сейчас такого нету, сон спокойный, я прям сплю как младенец. Вот. Сейчас у меня все хорошо. За какое время вы получили этот результат? Это уже за 15 дней. За 15 дней у меня такие результаты. И я надеюсь, у меня будут очень хорошие результаты. Я вот специально пошла, сдала анализы, хочу сравнить. Но надеюсь, у меня будет все хорошо, потому что за 15 дней такие результаты. Я долго собираюсь теперь принимать целое. Хорошо. Всем рекомендую. Хорошо, И спасибо. всем рекомендую пить ЛФ8.